Добрый день, зрители моего канала. Сегодня 5 мая 2015 года. Пришла такая посылка из Алиэкспресса. Заказывал мультитул Ганза G302B. Посылка стоила $40 49 центов. Продавец в декларации указал, что это подарок, и оценил $12. В Беларусь посылка дошла за 10 дней. Еще немножко она полежала на таможне. В общем, получил я ее через 17 дней. В общем-то, я ее получил. Ну, давайте вскрывать, посмотрим, что внутри. Заказывал я ее с подарочной коробкой. Было написано так. Вскрываем пакет. Итак, внутри вот что внутри. Сам мультитул и вот такая вот подарочная коробка. Она в разобранном виде. Видимо, нужно будет ее собирать. Здесь написано, что это G302B. Вот, собственно, сам мультитул. Идет он в таком хорошем, такой довольно плотный чехол из кордуры. Комплект бит. В новой версии они идут такие вот желтый такой металл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 бит и переходник. То есть 3 крестовых отвертки типа Phillips, 3 шлицевых отвертки и 5 шестигранников различных. Так, вот, собственно, сам мультитул. Вот в пакетике таком. Он в смазке. Вот, качественно, довольно качественно сделано. Покрытие. Ну, давайте посмотрим. Вот такой он подпружиненный. Довольно удобный. Толщина губок порядка 3-4 миллиметров. Такой вот мультитул. Довольно удобная рукоятка. Здесь пластмасса. Особое внимание уделялось вот этим вот сменным кусачкам, которые должны кусать гвозди. Но это мы еще попробуем. Вот. Посмотрим, что мы имеем здесь. Здесь мы имеем нож. Люфт небольшой есть, очень такой совсем небольшой люфтик. Все довольно плавно открывается. Защелки туговатые для начала, это, наверное, разработается все. Здесь серейторный нож. Далее с другой стороны пилка. Пилка довольно острая. И с этой стороны что у нас? Так. С этой стороны, наверное, ножницы. Достать их как, пока не знаю. Пока не разобрался. Ну, в целом, я мультитулом доволен. Спасибо. Подписывайтесь на мой канал, ждите новых видеообзоров.